Вот, Саша печь растопил. Почему-то мне кажется, что так нихуя не должно быть. Кума стоит пиздец. Чисто печь. Сука, костер в доме просто. Чуть-чуть дымит. Ебать, блядь, просто. Тяги нету, ёба, сейчас прогреется колодцы. Тяги нет, говорю. Колодцы прогреются. Колодцы надо прогреть какие-то. Сука. Ёбаная буржуйка. Нахуй надо. Сука. Ну неси рыбу, коптить будем, ебать. Блять. Да я не поймал нихуя сегодня. Ездил, блядь. Вот это то, что искры летят нормально. Ну, блядь, чуть-чуть, блядь.